Друзья, рада приветствовать вас на моем канале. С вами Ольга Быстрова и предлагаю вам расклад на неделю с 16 по 22 сентября 2019 года для стрельцов. Рассмотрим сферы отношений, работы, финансов. Верхняя карта Таро покажет шансы в каждой из сфер, а нижняя карта Таро подскажет, какие действия нам лучше совершить, чтобы все было успешно, все продвигалось. И потом я еще достану по одной карте из цыганской колоды для того, чтобы прояснить ситуацию. Итак, первая карта – шанс в отношениях. И для стрельцов выпадает у нас король жезлов. Король жезлов – это вообще символ уверенности в себе, независимости. И хорошо, когда оба партнера вот так себя чувствуют. Скорее всего, вы оба яркие, скорее всего, вы любите внимание, всегда находитесь в центре внимания. Скорее всего, вы умеете доверительно говорить, разговаривать, беседовать, раскрывать душу друг другу. Скорее всего, уважительно друг к другу относитесь. Вообще, вот такие люди, как вы, они преображают друг друга и вообще всех, которые рядом с ними находятся. Это такие люди, которые вот зажигают всех вокруг, своей энергией, своей силой. Они как-то сами верят в успех и другим дают эту веру. И вы на этой неделе, дорогие стрельцы, умеете отдавать, умеете делиться с окружающими. Вот знаете, ваши отношения вот такие искренние, зрелые. Вы интересны друг другу. И вообще вот эта карта крепкого, счастливого брака. И восьмерка мечей нам показывает, над чем нам нужно задуматься. То есть вроде бы все хорошо у вас в паре, но есть тут некоторые риски, Вот чего не стоит допускать, чтобы вот так дальше было хорошо все. Не стоит допускать вмешательства, во-первых, третьих лиц в ваши взаимоотношения. Во-вторых, не стоит допускать вмешательства друг к другу в их дела. Обязательно нужно, чтобы была независимость, самодостаточность у каждого из вас. Тогда ваши отношения будут хорошие. Вот если вы начинаете беспокоиться о чем-то, то, что касается партнера, или впадаете как-то в зависимость в какую-то, в любую, финансовую или, может быть, эмоциональную, какую угодно, может сразу же это спровоцировать кризис в отношениях. Или, может быть, знаете, вот один партнер, допустим, не желает уступать, все, тоже уже никак не получается наладить отношения. Тоже есть риск такой вот на этой неделе. Может быть, даже взаимные упреки какие-то могут быть на этой неделе, и вот каждый из вас может чувствовать себя таким одиноким, то есть одиночество вдвоем. И вот совет такой на эту неделю для стрельцов. Нужно будет каждому предпринимать активные шаги, интересоваться другим человеком, вашим партнером, стараться понимать его чувства, не только на своих концентрироваться. Понятно, что может быть обидно, понятно, что может быть и справедливо у вас какие-то претензии есть. Но знаете, в чем дело? Скорее всего, вот этот ваш второй партнер, партнер, то есть ваш партнер, он, скорее всего, устал. И, скорее всего, он просто защищается таким образом, ему просто не хватает, может быть, любви, внимания, или, может быть, просто тяжелый какой-то период. Ему нужна ваша просто поддержка, может быть, больше, чем обычно. И вместо того, чтобы об этом прямо сказать, он начинает как капризничать. Вот нужно избегать вот этого состояния, быть жертвой, Вот нужно бороться с этим желанием. И старайтесь понимать чувства другого человека. Тогда все будет хорошо. Давайте посмотрим, что скажут нам цыганские карты. Какой нам еще дополнительную какую информацию дадут.
по поводу тех стрельцов, которые находятся в отношениях или в браке. И выпадает шестерка бубновая. О чем это может говорить? Вообще это карта ангела-хранителя. Их всего 2 в колоде. И вот это одна из них и самая такая сильная. То есть о чем она говорит? Чтобы у вас не произошло в отношениях, все будет обязательно разрешено к лучшему. То есть вам сама жизнь помогает, сама Вселенная вам помогает. Еще как совет вам дается этой картой, желательно бы поехать куда-то вместе. Ну или хоть на денек, или может быть вечером выбраться в какое-то место такое приятное, вместе побыть, пообщаться. То есть переключиться вам бы нужно было бы на этой неделе. Можно сделать какой-то подарок приятный. И знаете, что очень хорошо вам может помочь? Вот настройтесь на помощь, настройтесь на великодушие, на уступки. И вот сразу появятся вот результаты, да? Сразу будет счастье такое вот в отношениях, в любви. Ваш партнер, он перестанет капризничать, да, он получит вот эту любовь, которая ему необходима. То есть станьте вот временно таким ему крепким плечом. Несмотря на то, кто вы, мужчина или женщина, это без разницы, потому что у каждого бывают какие-то трудные времена. Если говорить о тех стрельцах, которые ищут партнера, очень удачная неделя у вас. Есть возможность встретить человека действительно надежного, действительно такого яркого, интересного очень. То есть, если вы сами человек действия, человек яркий, энергичный, скорее всего, может быть, знака огня, да, вот знака зодиака огня. Вот, скорее всего, вам на этой неделе очень повезет навстречу. Но тоже не забывайте о том, что вы должны соответствовать обязательно. Ни в коем случае вы не должны быть слабее. То есть, если встречаются вот такого типа люди, да, ни в коем случае они не должны быть разных энергий. То есть, они должны быть сильные. Ну, конечно, там, допустим, один в одном, другой в другом, но в сумме энергия должна быть одинаково сильная. Иначе не будет просто, как бы не будет согласия, не будет мира, не будет понимания, не будет интереса и так далее. То есть такие партнеры, они не терпят рядом с собой слабость и не терпят рядом с собой жертвенность. Если вам чего-то не хватает вот из такого вот набора качеств, самых лучших, да, может быть, вы еще не совсем самодостаточны, вот на этой неделе займитесь собой. Если вы уже развили свои качества, то у вас прекрасная возможность есть встретить такого человека, с которым вы проживете всю жизнь, возможно, в одном браке, да, до самой старости, все будет у вас самым лучшим образом. Единственное, что вот посмотрите, чтобы вы были самодостаточны и сильны. Ни в коем случае никакой жертвенности. Наоборот, сильные всегда, всегда оптимистичные, всегда в действии, да. Теперь давайте посмотрим, что скажет цыганская колода для тех, кто находится в поиске партнера из стрельцов. Выпадает туз червовый. Ну, подтверждается то, что мы уже сказали. Это говорит о том, что на этой неделе вас прямо небеса благословляют. Вот, скорее всего, будет какое-то стечение обстоятельств, да, какая-то неожиданная удача. Вот такой счастливый случай, и вы встретитесь с человеком, с которым можете построить семью на долгие годы. Видите, еще раз то же самое выпадает, вот подтверждают другие карты совершенно с другой колоды. То есть, смотрите, если вы, допустим, в чем-то еще не соответствуете, то просто старайтесь вырабатывать в себе эти качества, и уже зная, да, предупреждены вы, что слабым быть нельзя, вот даже если вы в чем-то еще не дотягиваете, да, вы просто в процессе можете уже работать над собой, стараться, и все будет хорошо. Давайте перейдем к следующей сфере работы. И туда выпадает у нас, в эту сферу выпадает старший аркан императрица. Ну, о чем может говорить эта карта для сферы работы?
Ну, во-первых, это символ, знаете, такой возвышенной любви и действия. То есть получается, что вот как рекомендация вам на эту неделю вот действовать с любовью, действовать с заботой. В общем, работая, думать о тех, кому будет предназначен ваш продукт и так далее, и так далее. Если кому-то рядом нужна помощь, заботиться. То есть у вас именно работа через любовь должна быть такую, да. И тогда, конечно же, очень хорошая будет неделя. И вообще, вот эта карта говорит о том, что работа будет радовать вас, и результаты хорошие будут. Ваши прошлые усилия, они будут давать результаты. Работа, скорее всего, творческая, с удовольствием. Могут появляться какие-то новые идеи на этой неделе. Ну, конечно же, вознаграждение. А еще удачно по этой карте, знаете, вот командное ведение дел. И партнерам можно доверять. То есть вот те партнеры, которые у вас есть сейчас, им, скорее всего, можно доверять. Если вдруг что-то не так, вот именно с командной работой, да, вот значит нужно задать себе вопрос. Что-то в вопросах с партнерами очень важное происходит на этой неделе. Вы знаете, можете себя даже протестировать, продиагностировать. Если у вас как бы хорошие отношения с партнерами, команда работает слаженно, значит, вы все правильно делаете, правильным путем идете. Если вдруг что-то не так, значит, вам именно в этом нужно исправлять себя. Не кого-то, да, значит, вы что-то неправильно делаете. Просто это повод задуматься. И вообще, лучше всего, конечно, этой неделе, я уже говорила, да, заботиться о человеке и о комфорте его и так далее. То есть, ну, вот такого типа у вас энергии на неделю в работу. Каким образом лучше реализовывать себя на этой неделе? И девятка кубков нам подсказывает. Это же у нас карта удачи, карта счастья. То есть по этой карте исполняются все желания наши. Такой, как бы, ну, в общем, хорошая карта, да? Но по этой карте идет индивидуальный успех. О чем это может говорить? Может быть, вы стремитесь побеждать в одиночку, может быть, вы стремитесь работать в одиночку, а вам советуют на этой неделе найти партнеров хороших, найти команду свою построить или хотя бы задуматься об этом, начать поиски. Потому что, видимо, пришло время, когда вы уже от индивидуальности должны переходить к семейственности такой, да, вот как, если можно так сказать, на работе. То есть, когда вы как друзья, когда вы как семья, вам нужно таких партнеров найти. Видимо, вы созрели уже до этого. Еще эта карта предупреждает против показухи, против каких-то непродуманных действий, вы знаете, по поводу расширения деятельности. Может быть, вам еще нельзя, да, а вам хочется, вас несет. Могут быть такие энергии на этой неделе. Не нужно этого делать. Может быть, знаете, какие-то границы себе установить. Или, может быть, посоветоваться с людьми, которым вы доверяете. Может быть, вас сегодня на этой неделе будет прям нести, да, и вы сами, может быть, не видите этих границ, которые вам желательно бы обозначить. Ну, тогда поговорите с теми людьми, кому вы доверяете, чтобы они вам подсказали. Ну, и так как у вас сейчас всего в избытке, позаботьтесь о тех, да, кому нужна ваша помощь. Ну, в основном материальная, но может быть и профессиональная, может быть, просто кому-то нужно помочь по службе продвинуться и так далее. Давайте посмотрим, что говорит цыганская колода для тех, кто стабильно работает, да, у кого свое дело или кто имеет работу стабильную сейчас, оплачиваемую. Что говорит у нас цыганская колода? И выпадает нам шестерка трефовая. Значит, совершенно как бы про другое она нам говорит, да, немножко выбивается из общей энергии. Она говорит, что если вы собирались в дорогу или в командировку, да, лучше отложить. Вот знаете, или время уже ушло, вот уже поздно, все.
или вас какие-то неприятности могут ожидать вот дорогой. И, скорее всего, вы не можете их отменить. То есть вы поездку можете отменить, а неприятности не можете. То есть если вы поедете, да, то они все равно произойдут. То есть это, знаете, как вот такие какие-то кармические вещи, которые вот невозможно отменить никак. Отменить поездку можно вам. И еще, знаете, если поедете все-таки, да, и если даже в дороге вот не будет никаких неприятностей, то все равно зря это будет поездка. Вот сейчас вообще не время вам дальше двигаться. Вам нужно закрепить результаты, вам нужно свои достижения как-то вот отпраздновать. Отпраздновать свою победу, да, вот пока что нужно вот это. Еще рано вам двигаться еще. Насладитесь вот как бы тем, что вы сделали, что вы осуществили. Давайте посмотрим. Для тех, кто ищет работу, что? Ну, конечно же, императрица, да. Здесь и помощь может быть со стороны. Здесь и высокопоставленные какие-то чиновники, начальство, да, они тоже могут к вам благосклонность проявить. И, конечно, и зарплату вам могут хорошую предложить. В общем, очень, в принципе, у вас тут все хорошо. Исполнение всех желаний, да, идет. Что тут еще сказать? Тут, в принципе, у вас все замечательно. А может быть, даже вы как бы дома, ну, самостоятельное какое-то дело начнете, может быть, со своей семьей какой-то бизнес, может быть, скорее всего, индивидуальный, может быть, какое-то, вы знаете, творческое вот направление, да, то, что вы любите делать, есть возможность тоже хорошая начать на этой неделе, прям энергия этому благоприятствует. А давайте посмотрим, что же скажут нам цыганские карты для тех, кто ищет работу. Тех, кто ищет работу. Выпадает десятка пиковая. Это очень хорошо. Знаете, улучшение положения какое-то неожиданно у вас произойдет. Какие-то вот события произойдут, связанные или с деньгами, да, или с какой-то неожиданной помощью для вас. Вот, то есть вы вообще даже не подумать не могли, да, откуда это придет. То есть даже невозможно было предположить. Вы будете очень удивлены, но ваш вопрос решится наконец. То есть в любом случае улучшение идет положение по этой карте, но только очень уж неожиданно и удивительно. Ну и хорошо. Что мы скажем про финансы? В финансах десятка пентаклей для стрельцов. Опять отличные карты. Изобилие, достаток. Вы не только свои нужды можете удовлетворить, но и нужды своей семьи. Эта карта, она как раз, знаете, отвечает за период с 13 по 22 сентября. То есть, ну, у каждой карты есть свой период, связанный с астрологией. И вот эта карта, она как раз вот эту неделю и отражает. То есть вот представьте себе, насколько гармоничная энергия для финансов. Это вообще великолепно. То есть вам очень повезет. Знаете, может быть что-то с имуществом, какие-то сделки. Недвижимость, может быть, будет приходить. И, скорее всего, деньги не занятые, а какие-то либо заработанные, либо наследство, да, либо кто-то из семьи вам просто подарит, поможет. То есть, может быть, вы живете, знаете, такой большой семьей, да, все поколения под одной крышей, может быть, такое. Тогда у вас как бы общие финансы, тоже всего всем хватает. Как совет идет четверка пентаклей. Она говорит, приберегите пока что финансы на будущее. То есть не тратьте. И постепенно накапливайте деньги. Вам сейчас и в будущем это очень нужно. Вот нужна материальная стабильность. Избегайте вот каких-то непредвиденных расходов. Но на нужное и на необходимое обязательно нужно тратить. Вот здесь нельзя жалеть. Прям замечайте за собой, если вдруг возникнет такое чувство, да, что жалко потратить. Делайте, ну, как-то объясняйте себе, да, и все равно, ну, как бы нужно это
ну, как бы осуществить, да, нельзя оставлять, нельзя жалеть. А то, знаете, прекратится поток вообще вот финансов у вас тогда. И вот эта карта, кстати, она тоже указывает на наследство. У вас прям и первая карта про наследство говорит, и вторая про наследство. Интересно, может быть и правда. Знаете, это еще и приобретение дома или квартиры в городе. Может быть, вы живете как в сельской местности, да, или, может быть, в маленьком городе. И, может быть, вы действительно хотите приобрести недвижимость в другом городе, больше, или, может быть, где удобнее финансово, может быть, детям больше подходит, или еще как-то. Что-то у вас связано здесь с большими деньгами, с недвижимостью, с наследством, с покупкой квартиры или дома. Давайте посмотрим, что нам скажет еще карта цыганская. Ну, конечно, и еще одна карта говорит о том же. Туз бубновый, достаток, стабильность, да, хорошая работа, денежный поток и предположительно путешествие. Может быть и правда вы будете переезжать, то есть у вас может быть как раз либо планы такие созреют, да, либо начнет что-то происходить такое, что вас к этому будет подталкивать, либо, может быть, кто-то уже давно собирался, он уже осуществит покупку недвижимости, возможно, и переезд. Но переезда нет, не на этой, конечно, неделе, он только предполагается. Очень интересный, конечно, у вас расклад, стрельцы, на этой неделе. Очень хорошие энергии. Вот смотрите, у нас много мечей, у нас чувства, как бы любовь, у нас финансы в порядке, у нас действия в порядке. То есть, вы знаете, вот настолько гармоничное у вас сочетание карт, как ни у кого. Я желаю, чтобы все у вас так и происходило самым лучшим образом. И пусть самое лучшее из расклада этого сбудется. Желаю вам счастья, желаю удачи. С вами была Ольга Быстрова и до новых встреч.